лежат холодные туманы, горят багровые костры. Душа морозная Светланы в мечтах таинственной игры. Скрипнет снег, сердца займутся, снова тихая луна, за воротами смеются, дальше улица темна. Дай взгляну на праздник смеха, вниз сойду, покрыв лицо, ленты красные помеха, мины глянет на крыльцо. Но туман не шлахнется, жду полуночной поры, кто-то шепчет и смеется, и горят, горят костры. Скрипнет снег в морозной дали, тихий крадущийся след, чьи-то санки пробежали, ваше имя, смех в ответ. Вот поднялся вихрь снежный, побелело все крыльцо, и смеющийся, и нежный закрывает мне лицо. Лежат холодные туманы, бледнее крадется луна. Душа задумчивой Светланы, мечтой чудесной, мужчина. Александр Блок. Ночь на Новый год. Пастушонку Пете трудно жить на свете, тонкой хворостиной управлять скотиной. Если бы корова понимала слово, то жилось бы Пете лучше всех на свете. Но коровы в спуске на траве у леса, говори по-русски, смыслят не бельмеса. Им бы лишь мычалось, да трава качалась. Трудно жить на свете пастушонку Пете. Сергей Есенин. Сказка о пастушонке.